нас вылетел моторчик. Да. Мотор вылетел. И термостат. Термостатик вот у нас. К-57 на заморозку. Так, тут у нас холодильная, тут у нас заморозка. Вот будем его менять. Так, заморозка вот у нас. Вот этот родной стоял, мы его уберем. 2,5 метра. Поставим этот. Сейчас будем все. Холодильная камера, тут все гуд. А тут у нас еще и утечка. По контуру. Будем менять. Так, наш термостат, вот он, закрепленный. Мы его снимем, поставим наш К-57. Так, и вот мне вот здесь вот не нравится. Сейчас посмотрим, что тут может быть. Труба, что тут идет. Заморозки. Фреона очень мало было, практически не было его в системе. Сейчас посмотрим, что это может быть. Ну, контур прогнил. И мотор вышел из строя. Так. Все отсоединили, вот он. Так, это старый термик. Все новый ставим, 57-й. Все, выносим заморозку. Выкидываем его. Это мы будем коннектить. Все, поставим на свое место, подключим его. Все будет very good. Кстати, там по поводу трубы все нормально. У заморозки тут ничего не пробило, ничего. Труба целая, все замечательно. Так. Моторчик вот у нас вышел из строя. Будем его вместо вот этого АЦЦ-шку поставим. Так, термостат поставили. Все, вот закреплен. Сюда в сетку его закинули. Тоже закрепили уже. Все и поставили. Там его нечего ставить. 2 минуты дела по подключению. Все как и надо. Ну, то есть коричневый и черный термостат с фазой. Все, белый и коричневый. Там был один свет, второй лампа. Все. Вот так, пойдем к компрессору. Так, вот у нас два агрегата. Этот на 600, у него где-то в районе 110 ватт мощность. А у этого 117, на 7 ватт мощнее. Тоже 600 газ. Все, поставили. Сейчас в САС, нагнетание в САС поставим. И сюда кинем наш шредер. Все, и тут спаяем. Все, контур убрали, потому что по контуру у нас утечка. Сюда кинем нагнетание после компрессора. И будет все нормально. Тоже таким раньше был. Сидів. Тільки як не приеду в село. Все, сразу, если есть компьютер до брата, приезжал, все, сразу сіли і давай цілий день. А як не було комп'ютера, то велик, футбол, все, що можна. А зараз от я... Да. Ми жили, я пам'ятаю, у нас телевізора не було. Ну, у мами колись там давно це було. Були там у людей так рідко, коли телевізор був. А зараз тої техніки, вже музикальні центри, то що ми куплялися, хто його включає? Южно включає так, що є. Це у нас теж, ми її купили, і до сих пор стоїть. Пару, там ще караоке у них. Пару раз поспівали, почали. Радіо ніхто не слухає.
Да, да, да. Все. Сейчас спаяем все. Будет песня.
все. По поводу подключения. Это у нас идет центральная на верхнюю часть. Это заморозка. Ну, как всегда, термостат верхний, фаза 0 и с розетки. То же самое. То есть питание сюда пошло на верхнюю часть. Вместе с термостатом и оттуда фаза и 0 приходит сюда. Все, земля к земле. Такие вот планы. Все, одели. Хоп. И все хорошо. Землю тоже присобачим сейчас куда-нибудь. Где-то здесь. Поставим на вакуум. Все, поставили на наш вакуум, любимый. Система вакуумируется. Уже почти свакуумировалась. Минус одному. Так, все, мотор поставили. Гарантиечка есть небольшая. Тут все закрепили, все покрасивее сделали. Крышка стоит.